нормально не накачивается, с всех сторон драйв. Значит, проблема с предварительной я уже нашел. Проблема у него... Где она? Вот эта проблема. Вот она проблема. Видать, кто-то уже покопался. Здесь должен стоять вот такой вот клапан стравливающий. Дальше так вот показать. А стоит дырявый клапан, в котором ничего нету. Вот, это проблема номер раз. Мы ее сейчас устраняем по-быстрому. Прокладочки я не советую использовать здесь. Советую здесь использовать так называемый фиксатор резьбы. Промазываем им резьбу и на место закручиваем вот это вот говнецо. Закрутили. Главное не перестараться, лопает очень быстро. И второе, что у нас накрылось, это обратный клапан. Я его уже восстановил, здесь каемочку, просто прошелся по наждачной бумаге, он стал ровненьким. И закручиваем его тоже обратно. Предварительно все это закрутите. Здесь ничего дополнительного я использовать, промазывать не буду, по причине того, что здесь есть прокладка. Так. За место включиваем. Так. Тут у нас примерно размер 19. Угадал. Опа, задал. Без фанатизма. Так. Пробуем включать и смотреть, что у нас от этого получится. Значит, у нас травило отсюда постоянно, и при остановке спускался воздух с ресивера. Так, продолжает стравливать воздух с ресивера. Почему-то. Странно. Должен держать. Сейчас попробую взять другой обратный клапан. У меня есть. Попробую переставить. Сейчас пойду достану. Так, причина подобного поведения не ясна. Причина подобного поведения — плохой обратный клапан. У нас хуйня ли он такой плохой? Мне, к сожалению, непонятно. Почему ты такой плохой? Вроде бы я его и заровнял хорошенько. Что делать? Менять, что ли? Нашел причину неработоспособности обратного клапана. Помните, да, я показывал кусочек отсутствующего внутрянки вот это вот клапанка. Так вот он. ГД. А ну, пробуем еще раз. Или может я думаю его открутить вообще.
посмотреть, что у нас тут вообще, там чуть пружинка где-то должна быть. Ладно, стопорное кольцо промудохалось где-то. А пружинка где-то же должна быть. Я не терял. Так. Давай сюда камера. Да, такого я еще не встречал. Опа. Откручиваем магистральку. По сути, поэтому он и воздух не накачивал. Значит, так слабо он качал. Магистралька есть. Не знаю где, но пружинку походу тут нету. Сейчас еще откручу такие вот этот батонок. Что у нас тут? Чистенько. Так. Теперь нажимаем вот это. Смотрите, у компрессоров в принципе практически все сделано не совсем из металла, я бы сказал из силумина, из керамики, ну короче из говна. Вот, потому особо до усера я бы вам не советовал все тут зажимать. Вы так зажмите слегонца, вот, с чувством, что вот все, оно дальше уже не идет. И больше не зажимайте. А дальше запускаете его и смотрите, травит, значит надо чуть подтянуть. Не травит, значит, ну хорошо, не травит и ладно. Так, пробуем. Он так не должен работать. Должен работать сколько быстрее. Где ты травишь? Казалось. Далеко не бодро, должен работать быстрее. Давай-ка мы заглянем еще под эту голову сходу. Двухпоршневик должен работать шибче. Так, однопоршневой накачивает полтинник. Как должен в 2 раза быстрее это делать. Сейчас заглянем, что у него с этой стороны под головой. Там относительно чисто, но там, по-моему, фильтр стоял, а здесь не стоял. Вот проблема. Пол клапана вывалилось. Вот тебе и проблема. Пол клапана. Скручиваем. Вот можем посмотреть. Пол клапана работал. Ну как, не пол. Кусок клапана оторвало, и оно мешало работать. Нормально. То есть этот клапан перемещался.
вообще залипшие. Грош цена. Так, ладно. Сейчас позвоним клиенту, уточним, что к чему. Скорее всего, будем новые клапана покупать. Ну, когда купим, правда. Так, нашел я клапаночек. Так, нашел я клапаночек. Берем точно так же, как и с предыдущим делаем. Смазываем немножко их маслицем. Буквально чуть-чуть тут, это даже много. Так, чтобы они приклеились на свои места. Один впускной ставим сюда. Он сейчас тут должен приклеиться. Другой выпускной впендюриваем на головку. И они тогда становятся на свои места и никуда не деваются. Вот так вот. И мастырим все это счастье обратно. Болты. Прокладочка. Так, головушку зажали. Пробуем, как оно будет качать. Убираем все седово. Убираем, дабы ничего не попадало. Пробуем. Вот и все. Компрессор мы сделали. Значит, чего было по ним? Ну, то есть фильтра я докуплю, поставлю отдельно. То есть это уже другой разговор. Думаю, будет неинтересно. Значит, по этому компрессору что было? Вылетел вот здесь клапан. Соответственно, он как бы качал тупо наружу. Часть давления выплевывал. Пропускал вот этот клапан. И из-за того, что болтали здесь остатки вот этого клапана внутри системы, даже восстановленный нагнетательный клапан все равно частично пропускал. Ну и, соответственно, не было прохождения нормального давления туда. Далее, что здесь еще было? Сломан один был клапан, в частности впускной который. И как результат работала, грубо говоря, одна только голова. А вторая, я бы сказал, даже она выплевывала часть давления, которую качала первая голова. Ну вот, пожалуй, все, что с этим компрессором было. А с вами был Иван, это Дорошок Сервис. Заходите, ставьте лайки, заходите на группу ВКонтакте, подписывайтесь. В общем, удачной охоты. Так. Тут у нас примерно размер 19. Угадал. Опа, задал. Без фанатизма. Так. Пробуем включать и смотреть, что у нас от этого получится. Значит, у нас травило отсюда постоянно, и при остановке спускался воздух с ресивера. Так, продолжает стравливать воздух с ресивера. Почему-то.
Почему-то. Странно. Должен держать. Сейчас попробую взять другой обратный клапан. У меня есть. Попробую переставить. Сейчас пойду достану. Так, причина подобного поведения не ясна. Причина подобного поведения... Теперь нажимаем вот это. Смотрите, у компрессоров в принципе практически все сделано не совсем из металла, я бы сказал бы из алюмина, из керамики, ну короче из говна. Вот, потому особо до усера я бы вам не советовал все тут зажимать. Вы так зажмите слегонца, вот, чувством, что вот все, оно дальше уже не идет. И больше не зажимаете. А дальше запускаете его и смотрите, травит, значит надо чуть подтянуть. Не травит, значит, ну хорошо, не травит и ладно. Так, пробуем. Далеко не бодро, он так не должен работать. Должен работать сука быстрее. Где ты травишь? Оказалось. Далеко не бодро, должен работать быстрее. Давай-ка мы заглянем еще под эту голову сходу. Еще раз. Или может я думаю его открутить вообще. Посмотреть, что у нас тут вообще, там чуть пружинка где-то должна быть. Ладно, стопорное кольцо промудохало где-то. А пружинка где-то должна быть. Я не терял. Так. Давай сюда камера. Да, такого я еще не встречал. Опа. Откручиваем. Магистральку. По сути, поэтому он и воздух не накачивал. Значит, так слабо он качал. Так. Есть. Не знаю где, но пружинку походу тут нету. Сейчас еще откручу такие вот этот блокнок. Что у нас тут? Чистенько. Так. Двухпоршневой такой компрессор. Значит, проблема у него какая? Он нормально не накачивает, со всех сторон травит. Значит, проблему предварительно я уже нашел. Проблема у него... Где она? Вот эта проблема. Вот она проблема. Видать, кто-то уже покопался. Здесь должен стоять вот такой вот клапан стравливающий. Дальше так вот показать. А стоит дырявый клапан, в котором ничего нету. Вот, это проблема номер раз. Мы ее сейчас устраняем по-быстрому. Прокладочки я не советую использовать здесь. Советую здесь использовать так называемый фиксатор резьбы. Промазываем им
резьбу и на место закручиваем вот это вот говнецо. Закрутили. Главное не перестараться, лопает очень легко. И второе, что у нас накрылось, это обратный клапан. Я его уже восстановил, здесь каемочку, просто прошелся по наждачной бумаге, он стал ровненьким. И закручиваем его тоже обратно. Предварительно все это почистим. Здесь ничего дополнительного я использовать, промазывать не буду, по причине того, что здесь есть прокладка. Плохой обратный клапан. У нас хуйня ли он такой плохой? Нет, к сожалению, непонятно. Почему такой плохой? Вроде бы я его и заровнял хорошенько. Что делать? Поменять, что ли? Нашел причину неработоспособности обратного клапана. Помните, да, я показывал кусочек отсутствующего внутрянки вот это вот клапанка. Так вот он. ГД. А ну, пробуй.